Всем доброе утро, друзья! У нас начинается новый день, новый влог. Сейчас готовлю манную кашу. Оставила молоко. Так, и у нас сегодня будет гороховый суп. Пока мясо у меня тут варится. Все приготовила, все ингредиенты. Так что все наготове. Немножко погодя горошек еще пущу, но он у меня быстро варится, потому что он колотый. Вот. Семочка, мама тут. Так что сейчас позавтракаем. И буду продолжать готовить обед. Надо еще поставить киселек. Вот. Ну или кисель, или компот. Сейчас каждый день я Алиске даю, потому что у нас немножко запорики. Врач сказала, поите компотиком. Вот. Все, ребята мои завтракают. Вкусная кашка, малашка? Давайте, кушайте. Алиса, ты что сыр выложила? Кушай сыр. Давай. Манную кашу дает мне такую же, а другую. Другую? Я Сладкую такую или же. соленую? Сладкую. Сладкую, но у вас тоже сладкая. Какая не такая? У нас соленая. В садике вкусно кормят? Да. Каша вкусная там? Да, Ну да. вот, хорошо. Это вкусно. Сейчас чаек еще налью, покушаете? Да. Так, и виноград обязательно доешьте. То стоит, уже никак не доедят. Попкорн кушали. Ничего себе, сколько не раскрылось, много. Но я все равно еще закрываю тарелочкой, ставлю в микроволновку, и они открываются потом. Мама, я где попкорн? Нет, кашу сначала. Потом. Я еще, видишь, его не запекла. Надо его еще в микроволновку поставить. Нет, Подожди маленько. нет. Так, у меня кисель готов. Мясо покипело, добавила туда горошек. Горох. И поставила рис вариться. Еще сделаю сегодня растягай. Так, с горбушей. На 4 поставила, потихонечку подкипает тут, пока я ребятишек кормлю. Так, Сёма кушал, но я думаю, что его через часик покормлю еще. Ну? Вкуснятина, да, какая? Да, не вкусно. Почему не вкусно-то? А мне вкусно. Вкусно, конечно. Все не вкусно. И полезно. Вот не все любят. Ну ладно, А я быстро. кушай. А я не люблю. Эй, а где моя ложка? Сычка, дай-ка поближе маленечко. Вам дать большие ложки? А? Нет, нет, мне да. Большую? Алиса, тебе дать большую ложку? Нет, вот она не будет есть большой. Это Александр. Александр, давай кушай. Так, Алиса большую ложку не хочет. Хочет маленькой кушать. Вань, ты тоже маленькой хочешь? Да. Ну, так удобно. Это им. неудобно. Хорошо. Как удобно, так и кушайте. Каша всегда маленькая есть. В садике как вы кушаете? Тоже маленькой? Да. Да? А суп большой. Суп большой. Релакс. Релакс для наших зрителей. Когда кушают ребятишки. Я люблю смотреть, когда кто-нибудь ест. Санечка, хлебушек давай откусывай с сыром. Сложим. Вот так, все. Все, я поел. Как поел? Я Кашу больше дай, не дай. хочу. Сына, вы чё? Малоежки. Доча, кушай давай. Давай, Ванечка это все сейчас съест. Ага. А виноград будешь кушать? Виноград. Иди доешь, надо его доесть. Вчера полный вот этот дуршлаг был. Ну вот осталось немножко, надо же доесть, он испортится. Алиса, а ну-ка ложечкой кушай, чего балуешься-то? Быстро ложку взяла и кушай ложкой. Так, все, друзья, супчик у меня готов. Вот такой красивенький. Я немножко добавляю томатную пасту, чтобы цвет немножко был. Хорошо разварился горох. Все нормально. Поставила тесто. Вот оно. Пускай поднимается. Я пока пойду с детишками погуляю. И фаршик приготовила. Здесь у меня рис отварился. Обжарила лук, морковь. Ну, соль, естественно, немножечко посолила. И горбуша, 2 баночки здесь. Все у меня готово. Приду, и можно будет делать наш растягай. Так, все, друзья, мы сходили на улицу, погуляли.
Ребята сели обедать. Алиса пораньше немножко зашла, поэтому она уже покушала. Вот гороховый суп. Мяско порезала каждому. И это перец красный. И компот из вишни и смородина там. Кушайте. Так, ну мы с Лизой сейчас будем делать растягай. Вот нам поэтому нужен был стол. И ребятишки сели за свой маленький столик. Семочка тоже покушала уже. Я покормила Алису и Сему зашла. А дети попозже пришли. Все, друзья, сделали мы наши растягаи. Они немножко сейчас постоят, поднимутся, и мы их уже поставим в духовой шкаф. Вот. Ну, будем наблюдать, сколько будут они печься, я не знаю, минут 20-25, наверное. Это зависит от духовки, у всех по-разному. Вот, тесто здесь просто дрожжевое обычное. Вот, я и на беляши такое делаю, и вот на растягайчики такое же. Все, друзья, ставим в духовой шкаф. Где-то минут на 25-30. Ну, будем смотреть, как зарумянятся. И где-то 180 градусов. Итак, друзья, растягай у нас готовы. Вот они стояли у меня, получается, 25 минут при температуре 180. Хорошо пропеклись, очень мягенькие. Вот сейчас поставила еще в духовку одну партию. Вот ребятишки уже просят, поэтому я говорю, быстренько сниму и пускай садятся кушать. Всем привет! Сегодня взялся за полы. Так, нужно проколотить все полы, пробить все гвоздями и разгрести вот эту кучку. То есть надо ее куда-то переложить, чтобы она нам здесь не мешала. Это те материалы, которые нам пригодятся. Так, потом можно нам разложить еще не гипсокартон, а ДВП, который там лежит в пачке. Можно его раскидать здесь по периметру сразу везде. Ну, вернее, даже по всей площади полов. И, в принципе, у нас на эта работа здесь будет закончена с полами. Пока что. Вот. Друзья, у нас уже вечер. Дети сели смотреть мультфильм. Иван-Царевич Серый Волк. Угу. Я буду разделывать мясо.
Нужно отделить от сала. Сало посолить. Ну, а мясо на гуляши пущу. Где косточки, так и на суп это пойдет. Вот, в общем, такая задача моя сейчас. Так, Дима делает уроки. Тихонечко ребята сидят. Ну, а у котика, смотрите, какие глаза. Он учуял мясо. Ты только что поел, дружок. Тебе это точно нельзя. Давай, давай, уходи отсюда. Свой иди корм кушай. Спрятался. Нельзя ему такое давать. Решила я картошку с мясом, с морковочкой. Такая вкусняшка получилась. Сейчас будем ужинать. Суп еще остался гороховый. Киселек остался и манная каша с утра. Ребятишки, если захотят кто-то, то поедят. Ну, то, что не съестся, уберем в холодильник, и завтра можно будет еще позавтракать. Так что вот так. Всем приятного аппетита, кто тоже садится ужинать. Так, друзья, все доделал Саша камин. Вот так он выглядит. Все мы подмазали, там замазали эти все, ну как, нужно было затереть все это. Вот так все выглядит. Мне очень нравится, деткам тоже. Короче, кто угадал, что здесь будет новогодняя елка, вы правы. Это место для новогодней елки. Просто сейчас поставили сюда кроватку. Сема в ней не спит, просто днем находится. А потом мы уберем, и там встанет елочка. И будет вот такая красота у нас рождественская. Вот картина тоже просто пока что там стоит. Потом что-то, может, другое там появится. Ну, в общем, вот так вот красиво все. Кто-то спрашивал, идет ли от него тепло или нет. Да, там есть функция, можно включить, и он будет греть, будет тепло. Надя сегодня пришла, руки замерзли, и она грелась. Очень классно. Особенно зимой, когда они приходят с тренировок замерзшие. Можно будет подойти и погреться. Очень круто.